Всем привет, друзья! Ну что, у нас сегодня 2 мая, мы до сих пор катаем по льду. Сегодня отправились на мотоблоке, на мотобуксировщике Шармакс, так как уже снегоходы стоят на летней стоянке, так скажем. Все уже поставлено, но у нас просто уже не выехать. Вот. Остановились половить живцов. Я вот мелкого ерша вытащил. Ну, сейчас берем все подряд. Поедем, попробуем постучать на лима. Но проехать нам надо будет много километров на этой штуке. Смотрите, снега нет. Ехать, вам скажу, то еще удовольствие. Но, по крайней мере, не пешком. Что, друзья, сейчас едем. Сначала ловим. Набор у нас минимум. Вот, с отцом вдвоем едем здесь. А здесь палатка, жерлицы и ледобур. Ну, в принципе, все. И маленький столик. Вот как-то так, друзья. 2 мая, у нас ни одного заберега нету. Вот так вот. Что, друзья, сделали остановку небольшую, так размяться. В общем, ну, средний каток, как обычно, переворачивается, вот, а передний его развернули. И все теперь нормально. Стой, давай помогу. Не, вот. Лучше потом подъедем, спокойненько его перевернем там. Ничего страшного, нормально. Так что вот, Шармакс везет, работает, все прекрасно. Красота. Все, наконец-то мы добрались до своего места, где ловили на лимов. Ладно, луки в принципе видно, попробуем их разбурить, поставим палатку, сейчас чайку попьем. Ну что, поставили палатку, воткнули 2 жерлицы, уже стоят, ждут. Вот, Шармакс заправили. Вот, ну все, сейчас попробуем посидеть, немножко половить, чайку попить. Еще пока ехали, у нас пробило немного. Что такое? Пока ехали. Скатался комочек. Оригинально. В общем, пока ехали, пробило бак. Ну, бак запасной, короче говоря. Вот. Поэтому, ну ладно, ничего страшного. Ну, единственное, что палатка, вот сейчас сами видите. Вот, обратите внимание, вот пятна, это все бензин. Как-то так. По крайней мере, техника довезла. Так далеко мы, конечно, еще на ней не ездили. Но я вам скажу, на снегоходе комфортнее ездить, но на этом добраться можно. Вот, ладно, все, мы сейчас пошли чай пить, посидим полоем и будем разбуривать лунки, готовиться уже к вечеру, к выходу на лима. Так что вот такие дела. Ну все, вперед. Сейчас ходил, разбуривал лунки, ну, готовимся к вечернему выходу на лима. Подхожу к палатке, а тут сейчас он уже 3 сигов вытащил. Стежки, ну, пускай не очень крупные, но жарить их очень вкусно будет, если пожарить. Так что вообще удивительно. С дороги нет, 1 сик. С дороги нет, да, 1 сик идет. Вообще шикарно. Леска 0,08. Нужна леска 0,13. Что? 0,13 сейчас. Вот, а до этого просто леска 0,13 простояла столько времени без поклевки. Но сейчас 1 сига вытащил. Очень интересное место. Ладно, я пошел дальше выставлять жерлицы. Вот. И все. Время у нас уже 5 часов.
То есть через 2 часа начнет уже выходить налим. Будем ждать, встречать. Ну ты перестал, ну ты брал все время. Ага. Интересно. Вот это потолстая леска берет, наверное, которая была 0,1-то. Угу. На коробке написано. На коробке написано 0,1, по факту 0,13. Да, Да. он ее берет. Ну ладно, пошел я работать дальше. Так, ну поставим жерличку. У нас там пара стоит. Мало ли, там на глубине. Сейчас здесь ближе к берегу поставим. Леска 0,4. В принципе, нормально. Хватит. Так, отлично. Раз, два, три. 3 оборота. И живца, опять же, уже не первый раз показываю. Не поперек, не вдоль, а наискосок. Как-то так. Ну все, одна жерлица стоит. Вот точно так же сейчас вставляю остальные. И ждем вечера. Так, отец опять что-то тащит. Ты что-то Еще один сик. Это какой у тебя? 5-й, наверное, даже уже, да? не знаю там, накидано-то. Пока жерлица стояла, отец уже накидал. Интересно. Сейчас вам покажу. Ты что? 6 даже. Да, вон, смотрите. 6 штук. Нежданно, негаданно. Очень интересно. О, есть что-то. Сирок идет, сирок. Нет, сирога. Ха, живец, друзья мои, живец. На хорошего налима. Так. Все со дна. Давай сишка-то. Лебедяру, что ли? Ага, лебедяру-то. Точно. Там же болтана большая. Да. Эх, кому так? Осталось под ним. Ага. Такая вот мормышечка. Маленький дискошар. Черненький. Но сегодня веселее сидеть, да, чем когда мы с ночевкой ездили. Вообще без поклевки сидели. Мы с часу, да? Ну. Где-то час полпервого, наверное. Нет, с 12 до часу поклевала. Да, и все. Опять там что-то кого-то тащит. Ё-моё! Вот это да! Хорош, слушай. Хочу срезку не. Хотел удочку поймать. Вообще красота. Супер. Кто покрупнее просил? Да. У меня сейчас еще какая-то поклевочка была. Приехали за наливами. Ага. Забудем про них.
Нарвались на сигов. Приятно. Ё-моё. Тоже что-то хорошее идет. Давай, давай, таскивай. Еще крупнее. Кто крупного просил? Так вот, друзья. Половили налимчиков. Так и налимов не надо будет. Тараковыч неси. Ага. Сейчас время 6 часов вечера. Вот, решили покушать перед клевом налима, но чуть-чуть, походу, не успели. У нас на глубине есть уже первая сработка, так что идем проверять ее. Заодно посмотрим, сколько у нас сигов уже. Так, что у нас тут по сигам? По сиги, сиги, конечно, здоровенные. О, это круто. Ух, просто. Ну, такого мы точно не ожидали вообще. Отлично. И вот получается на глубине 2 сработки, пап. Уже 2 сработки. Идти надо, идти, бежать. Так, друзья, вот вот. Ну, не полная. Ну, дофига, ну, цело. А сам там пошли. Нет, ничего нет. Есть, сидит. Сидит. Давай первое вытаскивание, отпускай. Есть. Есть красавчик первый. Класс. Взяли одного. Отлично. Закидывай. А, Все, все. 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 Этого? Да. Без разницы. Так. Ну что у нас? Плюс один. Все, ребята, путем, а. Все максимально круто. Так. Ну давай еще второго, если вытащим, вообще будет что-то невероятное. Мы всю рыбу-то сможем увезти, нет? Да, самки нельзя. Надо было двойные самки там брать. Да. Самки надо было положить. Так, а здесь у нас полная. Так, полная размотка. Ну давай еще одно. Сидит. Здесь что-то хорошее сидит. Поздоровее. Прям тупо как бревно идет. Дядя Леша хочет. Тихо, не заходит. Лунка на 160 завести не могу. Он зашел и вышел. Давай, хороший. Руку. О, это повеселее. Вот дядя Леша есть. Да. Хороший налив. +2. Отлично. Просто супер. Раз. Пару лунок сюда сделать еще, да? Конечно, вот такой красавчик. Красота. Все тогда, грей кашу, я пойду буриться. Нет уж. Чего пробурить все? Ну здесь хорошее, кстати, течение, здесь даже эту леску сносит. На глубине стоят, да? Ага. На что, берега ни одной сработки.
Так, а мы пойдем того заберем. Налимастика. Сейчас разогреем кашу, которую приготовил в автоклаве. Ну, посмотрим, попробуем. Рисовая каша. Ух, сейчас выставлю ее более-менее ровно, чтобы было. Вот одет примерно. Отлично. Да, я воздух немножко спустил. Запах, конечно, очень интересный. О, не хочет. Ладно. Не хочет, научим. Вот, смотрите. Мяско. Добавим немножко маслица. Ну а как я готовил кашу, смотрите предыдущее видео. Что, уже сделал лунки? Я 5 штук сделал. Ого! 5 минут, 5 лунок. Это еще с ходьбой, да? Да. Еще немножко, еще чуть-чуть и будем кушать. Легко и просто. Еще есть можно? Вполне. На, перловку такую сделать, попробовать. Ладно, мы кушать. И пойдем стучать на лиму. 25 минут 7. Тем более. У нас как раз не было жилья в магазине. Поставил 8-ю жерлицу. Вот, уже поставил сорожку. Смотрим, как она себя покажет. Ну а сейчас попробуем постучать на лиму. То, ради чего мы сюда приехали. До сих пор поклевывают сиги. Сейчас, когда я выходил, отец вытащил еще одного сига. Такого, ну, хорошего. Поэтому он говорит, я еще половлю. Ну, а я все хочу поймать на лиму. Тем более ветерок подтих. Опять погодкой повезло нам. На этот раз поставил другой конус. Убрал поводок. В общем, вот. Леска 0,7. Погнали. Друзья, ходили, стучали, 2 часа стучали, ничего не клюнуло. Все жерлицы молчали. В общем, сейчас время сколько? 8 часов даже? 9? В общем, 9 час. 20 минут 9. Да, 20 минут 9 уже. И вот у нас первая сработочка за столько времени на самой, наверное, глубокой лунке. Смотрим, что у нас здесь есть. Размотка полная, это радует. Но да, варит духа. Что-то не особо крупное. Либо просто сопротивляться не хочет. Устал уже. Наверное. Но и заходить тоже не хочет. На отрез отказывается. Пошел.
Вот отлично. Схватил он носорогу. Что, обратно насадишь? Не. В общем, вот. Взяли еще одного красавчика. Третий у нас на сегодня. Сейчас отмерю глубину. Слушай, у нас еще ни одного схода. 3-0. Мы же сегодня не ночуем. Ну да. Нам некогда, да? Да. Еще 7 штучек и домой. Да. Отлично. Мы себе только чай налили. Пойдем, пока не остыл. Да, пойдем. Чуку попьем. Ну и все. Будем ждать подлета, подхода дичи. Вот такой красавчик. Светлый такой, да? Но здесь течение, поэтому. Ах. Что-то Нелем сегодня не особо активен. Странно. Что сейчас в палатке пару ершей вытащил. В прошлый раз было наоборот. Когда мы ездили с отцом с ночевкой, кто не видел, кстати, посмотрите. Мы целый день просидели вообще без клёва, без поклевки даже. А вечером вышел Нелем. Вот мы его здесь, конечно, половили. 13 штук взяли. Видео такое интересное. Есть! Есть! Давай, видео. Тихо, друган. Просил небольшого. Прекрасно. Есть. Фу. Взяли все-таки. Можно домой ехать. Да. Кому там есть. С чистой совестью. Пока я стучал, у меня лунка замерзла. Половина 11, да? Ага. Но он не сразу сел. Сначала поклевка была. Да. Я успел камеру включить. Фонарик включить. Все, переходи на другую лунку. Вдруг здесь тропа. О, такой же. Что, я тебя поздравляю. Все. Yes. Спасибо. Знаешь, сколько дергать? Ага. Я пол-11 вышел до сюда. Ну. Просили 5 штук. Получите, распишитесь. Сейчас тебе принесу. Да, я сам у меня был на самом деле. А, ничего себе. Круто. 5 штук это очень достойно и круто. Вот как раз такой налимчик на уху. Да? Один раз. Прекрасно. Ну а так выглядит прекрасное закрытие рыболовного сезона. Ну а нас впереди ждут сборы и долгая дорога домой. На чудо техники. В общем, вот, друзья. Если видео понравилось, ставим палец вверх, подписываемся на канал. Ну и все, наверное. Всем счастливо. Пока-пока.